Всем привет! Сегодня в работе такой чудо-автомобиль Volkswagen Touareg. У него такая проблема: свист в моторе. Запустились, слушаем. Вот такой вот свист. Когда вытаскиваем щуп, свист пропадает. И когда крышку откручиваем заливную, какой вакуум создается большущий. Вот такая вот интересная работа данного автомобиля. Свист. А дело в чем, оказывается? У них вакуумная система, и порвалась, стоит в клапанной крышке мембрана сапуна. Когда рвется она, происходит такой свист. То есть тянет вакуум, сильный создается в двигателе, и через нее пролетает воздух. Такой со свистом. Вот такая вот прокладочка, вакуумник. Стоит она в клапанной крышке у них. Будем добираться. Вот такой вот номер. Это не оригинальная запчасть. Это прокладка клапанной крышки. Тоже вот ее номер. То есть это прокладка впускного коллектора. Это прокладка клапанной крышки. Это заодно поменяем, будет это сниматься. Для этого нам надо сделать вот такой здесь огромный коллектор впускной, весь навешенный на клапанную крышку. Будем его снимать, добираться до клапанной крышки. В процессе будем все это буду снимать, показывать, где что, крутить, не крутить. Крутили здесь поддержку, здесь вторая поддержка и третья где-то сзади, да? Где-то она где-то там далеко, далеко, на ощупь, наверное. Откручиваем, потом коллектор снимается вместе с топливной рампой, с топливной рейкой. Вот откручиваем. Вот надо будет там открутить трубочку, там очень глубоко и неудобно. Значит, сам коллектор еще вот здесь. Коллектор. Раз. Через окошки между 3. Снизу 4 и саморейка, да, еще сколько? 3. 3. Саморейка 3, вот они. Снизу крепление трубок. Вот они. Саморейка. Открутить Вот от коллектора. Вот они. Ничего сложного, просто Неудобно. неудобно. Труднодоступные места. Как говорится, с помощью кувалды какой-то матери. Значит, здесь поддержка трубок снизу коллектора. Вот один откручиваем полностью, биту, эту звезду. Вот эту заднюю откручиваем одну. А вот здесь, в этом посередине коллектора, 2 битые. Просто ослабляем и сдвигаем. Там такая прорезь, чтобы, ну, шляпки. Сейчас вторую еще ослаблю, одну ослаблю. И просто пластину сдвигаем. И там такие расширения, чтобы шляпа болта вышла.
Для откручивания этой трубки топливной, подачи топлива, буду использовать такой спецключ на 14 разрезной. Что затянуто там сильно, рожковым можно будет рожковым сорвать грани. Так, вот таким образом сорвали. Все. Сильно пока не откручиваем, потому что давление в рампе очень большое. Здесь прямой впрыск. Примерно что-то 80 атмосфер давления давит нужно для нормальной работы прямого впрыска. Ну, на данном машине не знаю, не скажу точно, но по-моему минимум 80 должно быть. Ждем, когда это стравится. Давление слышно, шипит. После того, как стравили, все, будем откручивать дальше. Уже можно дальше рожковым откручивать. Есть. Ну вот так только придется перекидывать ключ, переворачивать. Вот так. Можно использовать в таком месте. Не запрещено даже использовать крепкое словечко. Прям вот ключ не так, ни сяк не лезет. Так и хочется использовать крепкое словечко. Вот, сами видите, ни так, ни сяк. Это вот у немцев зачастую такие вот интересные крепежи. Вот, не могу никак подобраться, ни так, ни сяк. Так, коллектор снимается с топливной рампой. Вот его крепление топливной рампы. Три многогранные звездочки. Вот одна. Так, попробую показать. Это вот она одна. Вот так есть. И еще две вот здесь вот под вот этой трубкой. Чтобы облегчить доступ, можно слить антифриз, убрать эту трубку в сторону. За этой трубкой еще два таких болта. Не знаю, видно, нет на видео. Так, попробуем открутить их так, без слива антифриза. Когда открутили все болты, там рейка топливная сидит плотно, надо ее чем-нибудь вот, типа таким крючочком зацепить и потянуть, потому что так она не снимается, не дает коллектору сняться. Так вот, друзья, сняли коллектор, как говорится, с Божьей Матерью, помощь Господа помощью. Вот нагляднее показать, где крепление его. Раз, два, три, четыре. Вот такие вот эти маленькие. Вот они, 4. Раз, два, три, 4. И три большие. Три большие, это вот крепление топливной рейки. Один вот более-менее доступен. Два вот здесь вот под вот этой трубкой. Перекрывается вот этой трубкой. Ее как-нибудь вот так вот вниз отгибаем. И
кое-как подлазим к этим двум болтам. Вот стоят форсунки, прямой впрыск, прямо в цилиндр. Вот. Вот коллектор. Это вот рейка топливная. Вот эта трубка подачи топлива в рейку. Вот так это все выглядит. Который тоже тяжело открутить. Так, один, второй по центру, третий сбоку. Да, сзади 3 болта, 2 по бокам, третий по центру. Начнем с них, самых труднодоступных. В клапанной крышке много болтов, воспользуемся помощниками. Аккуратно поднимаем в сторону. На клапанной крышке много мусора. Мотор вроде не грязный. Ну, как сказать, сильно не грязный. Немножко залакован. Вот клапанная крышка. Немножко в нагорчике. Так, и где-то наша мембрана стоит вот здесь. Откручиваем вот. Раз, два, три, 4, 5 маленьких саморезика. Будем доставать. Вот, видимо, у данного мотора цепь находится, цепь ГРМ находится сзади. Чтобы ее поменять, надо мотор с коробкой опустить вниз, потом располовинить коробку от двигателя, после этого уже добираться до цепи. Немцы, как всегда, не ищут легких путей. Данная цепь где-то примерно ресурс я рассчитан на 180-200 тысяч километров. Так что владельцы данных автомобилей, данных моторов 3.6, имейте это в виду. Так, ну нам надо поменять диафрагму клапанной крышки сапуна. Будем добывать. Так. Клапанная крышка у нас пойдет под... Ой, крышка. Прокладка пойдет под замену. Убираем ее сразу. Ведро задубевшее. Ломается на кусочки уже. Да, с такой конструкцией мало кто захочет ее почаще менять, прокладку. Батарея сейчас... Так, просто поднимается. Смотри, она приподнялась. Ага, видишь насколько? Крючочком. Крючочек вот один. Двумя бы надо, да? Угу, точно. Вот она как элементарно поднимается. Угу. Вот тут 2 резиночки. Или это одна общая, да? Это перегородка. Одна общая, Ага. дубовая. Так, Не дубовая. И у нас получается, ага, вот под Вот этой крышку крышкой надо снять. диафрагма. Сейчас добудем. Ну, аккуратненько ножичком
по кругу проходимся. Защелки плотные. Открываем, Вот, открываем, а она смотрим. целая. Целый, думаешь? Нет, вот он, по-моему. Вот он, да? Все любопытные, все лезут. Нет. Нет, это Мембрана масло. целая. Чего шипело-то до него? А, Нет, вот есть, она вот, есть, вот есть, она есть. трещина. Две. Дальше тоже есть трещина. Да. Пробита мембрана. Так, достаем. Ой, она рвется прям. Да. Ставьте лайки. Давай. Вот причина в этой мембране этого свиста. Вот. Так вот это все выглядит. Так, отмыли этот сапун. Корпус сапуна. Будем собирать. Аккуратненько на свое место. Так и норовит выскочить. Так. Все. До характерного щелчка крышку. Вот смотрите, здесь есть еще такая прокладочка. Желательно тоже бы такую новую сюда заказать. Если у вас будете сюда добираться с этой проблемой, то имейте в виду вот такая резиночка. Как бы она еще целая, но она уже поддубевшая. Желательно бы было бы неплохо ее заменить. Вот здесь она стоит. Все, теперь собираем, ставим это все на место. Ставим новую прокладку. Здесь такие болтяшки вот с такими, такой железненькой втулочкой, с юпочкой. То есть вставляется она вот плотно в эту прокладку. И то есть хоть в чем-то немцы хорошо сделали. То есть болты не вываливаются. И в тот же момент держит клапанную крышку. То есть при переворачивании клапанной крышки прокладка будет держаться вот этими вот болтяшками, юбкой. Вот. Ну вот так вот выглядит это. Хоть в чем-то немцы продумали вариант. Болтяшки с такой юбкой держатся в своем месте. И, то есть их не надо уже попадать, там ставить, плюс она держит. Также прокладка при установке исключается неправильная установка прокладки. Ставим. Так, труднодоступные места. Магнитиком болт ставим на свое место. Так, теперь его отверточка придерживаем болтик, магнит убираем. Такой способ установки болтов в труднодоступные места. Так, теперь закручиваем. Вот. Все, выключаем. Так, фашистов в 41-м били, продолжаем бить. Volkswagen. Ой, да он ничего кроме бронетранспортеров не делал. Дальше собрали, запускаем. Вот такое видео по ремонту немецкого автопрома. Надеюсь, был интересен. Всем желаю здоровья. До новых встреч. Пока. Надо посмотреть.
работает, обороты не плавают, неисправность не горит, вакуум не свистит. Пока, до новых встреч.